Вот. Зажигай! С Новым годом! Ай, подержи руку, не дергай. На. Включила. Ты кто-то выпустил, Егор. А смотри, на меня я тебя сфотографирую. Ну, встань рядышком пока. Поближе, вот так. Еще поближе. Ага, вот так. Повернись ко мне. За колечко держи. За колечко. Держи, и мама тебя сфотографирует. Мгм. Держись. Держись за седло. Да, вот так. Ножку ставь. Да, вот это. Так. Держись за седло. За седло. Давай. Оп. Подтягивайся. Подтягивайся. Оп. Лёш. Большой, да?
Толик, вставай. Толя, вставай. Давай. Они преодолели вот этот подъем. От Москварики вверх. Мы еще шли не полностью поперек. Мы вдоль шли, поднимались чуть-чуть. Да. Покажи, хочешь, что это? Давай. Стойте. Горки. Вживую. Это жижа желтая, она очень сладкая, прям невыносимая. Что, снимаешь же? Для бабушки. Папа заболела.
Вот такая веселая у собаки жизнь зимой. Сегодня 2 января 2021 года. Вот столько выпало снега. Мальчик завтракает. Вот здесь он живет зимой, в сарайчике. На ночь закрываем дверь, чтобы ему не дул ветер. Но ему больше нравится сидеть в сугробах и бегать по снегу. Мальчик, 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 привет. Передай привет Егору. Егор, привет. Привет, Егор. Егор, привет. Мальчик зарывает кости. Что ты там делаешь? А? Ой. Автоматик на семерке. Нет. Сейчас уже получится ехать, который 800 лошадей. Пять минут, полет нормальный. Остановиться Б. Летим на город наведи.